Современные чайники ТМ Vitros из серии Bon Appetit– это украшение в вашем доме и источник отличного настроения. Благодаря яркому дизайну чайники серии Bon Appetit отлично подойдут для сервировки. Они изготовлены из утолщенного металла, что способствует более равномерному нагреву. Экологически безопасное двухслойное стеклокерамическое покрытие надежно защищает пищу. Данная посуда подходит для всех видов плит. Спасибо за просмотр, подписывайтесь на наш канал, не забывайте ставить лайки.